Смолин не пошел знакомиться к своим соседям, и тогда Лена привела всех к нему. Всех, кроме малыша, который был оставлен в городе. Бабушка пришла в ужас, увидев, как комары разукрасили внука. У молодых родителей ребенок был временно изъят, но они, стосковавшись по свободе и беззаботности, об этом не горевали. Развернутым строем в плавках и купальниках быстро шли по горячему песку к лагерю Смолина. И Черныш, не зная, как ему быть, то яростно кидался в атаку, то, заметив в центре группы Лену, начинал дружелюбно вилять хвостом. «Познакомьтесь», — сказала Лена и представила Смолина несколько необычно. «Человек, который начал свою жизнь с нуля». Первым протянул руку Слава Саркисов, черноголовый пружинистый парень в очках. Его грудь, руки и ноги были покрыты курчавыми волосами. «Начал свою жизнь с нуля? Любопытно», — проговорил он, разглядывая Смолина. «Надо запомнить». Петя и Аня очень походили друг на друга. Крупноватые, широко и добродушно улыбающиеся, они стояли рядом, обнявшись. У каждого ямочки на щеках, у каждого впадинка на подбородке. Он уже изрядно полысевший, она с раздавшимися после родов бедрами. «Прошу называть только свои имена и ничего более», – суетилась Лена. «Ни слова о том, кто мы и чем занимаемся. Здесь мы только дикари, неандертальцы». «Елка, ты странно изменилась за время нашего кратковременного отсутствия», – насмешливо протянул Слава, все так же внимательно приглядываясь к Смолину. «Иная манера выражаться, иной лексикон, свой или заимствованный?» «Заимствованный», – весело и с вызовом ответила Лена. От Славы, конечно, не укрылось, что она, оставшись у реки, провела день не одна, с этим чужаком, новым в их компании. И теперь в его тоне, в его поведении невольно проскальзывала неприязнь. Все разбрелись по лагерю и стали осматривать его. «Крепко вы устроились, фундаментально», – одобрил Петя, трогая стояки, глубоко вкопанные в землю. На них держался навес, сделанный из старой лодки. «Не напрасно сестра пела вам дифирамбы, не напрасно». «Мне тоже нравится ваше хозяйство», – улыбнулась Аня, и ее щеки округлились тугими мячиками. «Особенно мойка», – расхохоталась, указывая на заливчик, в который была свалена грязная посуда. «Вот бы дома иметь такое, где бы все само отмокало и вымывалось. Правда, Лена?» Славу прежде всего привлекло рыболовное снаряжение. «В ваш котелок попадает что-нибудь из реки, кроме воды?» – спросил Смолина. «Когда как?» «Попадает, попадает!» – вмешалась Лена. «Каждый день. И заметьте, он здесь на песках тоже начал с нуля, а как прекрасно все оборудовал. Мужчины, к вам обращаюсь я, чтобы к вечеру у нас все было так же, ничуть не хуже». Петя взмолился. «Ленка, ты требуешь от нас непосильного. Товарищ, наверное, уже не первое лето занимается речным туризмом, а мы неопытные. Вот и учитесь. Но вряд ли нам такое потребуется, поскольку мы будем здесь жить наездами». «У нас все должно быть таким же», – настаивала Лена. «Аня, ты меня поддерживаешь? И чтоб дрова наколоты, знай, бери да подкладывай. И чтоб рыба паслась на привязи. Захотелось ухи, доставай». «На привязи?» – заинтересовалась Аня. «Как это, на привязи?» Мужчины тоже навострили уши. «Ну да, вон на тех колышках. Сейчас я вам покажу». «Сегодня там ничего нет», – остановил Смолин Лену, уже шагнувшую в воду. «Рыба угодила в пирог и уже съедена». «Без нас!» – шутливо захныкала Аня, подражая малышу. «Там была вот такая щука, и еще жерех, и еще саменок». «Что же ты прежде не привела нас сюда?» – воскликнул Петя. «Лучше поздно, чем никогда», – живо повернулась к нему Лена и заговорила с ехидством. «Теперь-то ты, Петенька, отец семейства, и ты, Славик, мой суженый, поняли, что довольно бездельничать? Только и знаете, что целыми днями калитесь на солнце да купаетесь. Приятное надо совмещать с полезным. Наше женское дело – поддерживать очаг.
готовить пищу, а ваше мужское быть добытчиками, и чтобы все было под рукой, как здесь. «Ох, Ленка!» – хохотал Петя. «Не завидую я твоему будущему мужу!» Аня тоже смеялась, только Слава сохранял невозмутимость. «Все правильно, елка!» – заговорил он, поправляя очки. «Здесь прекрасно, согласен. И давно уже доказано, что Робинзон Крузо на своем необитаемом острове – это образец предельного выявления человеческой энергии. Он один способен сотворить то, что не под силу десятку людей». «Слава!» – Аня угрожающе нахмурила брови. «Ты против коллектива?» «Коллективом надо пользоваться разумно и в меру», – с той же серьезностью продолжал он. «В коллективе слишком много сил и времени уходит на треп, суету и выяснение всяческих отношений, не имеющие никакого отношения к делу. Я давно заметил, общительный человек чаще всего самый непроизводительный. Ему трудно сосредоточиться, поразмыслить. Пройдите по коридорам нашей телевизионной конторы. Кто слоняется из кабинета в кабинет, разнося старые анекдоты и свежие сплетни? Тот, кто не умеет или не хочет работать. В нашем институте то же самое», – махнул рукой Петя и уселся на песок, поджав по-восточному ноги. Лена подошла к Славе, заглянула ему в глаза. «Я не пойму, что ты этим хочешь сказать?» «Только то, елка, что одиночество человеку порой просто необходимо, хотя бы для того, чтобы по-новому взглянуть на себя, на мир. И окружающим людям надо с этим считаться». «Мы вам помешали нам уйти?» – быстро спросила Лена Смолина. «Нет, нисколько. С чего вы взяли?» – ответил он и смутился, когда понял, куда клонит Слава. «А он не глуп, этот режиссер. Сразу догадался, что у меня на душе неладно. Не помешали». «Ну, а если не помешали, – таинственно заговорила Лена, – то я вам расскажу о том, что вы еще не заметили, о мышке Мане, любительнице хлебных корок, вот ее следы, о лягушке Фросе, спасающейся от солнечной радиации вот тут, в холодильнике, и о зайце-простаке, который поселился на том острове. Его ужасно заедают комары, приходится то и дело смазывать ему уши репудином». «И он дается?» – простодушно воскликнула Аня, чем вызвала общий смех. «А что в этой коробочке? Угадайте. Глядите, какие крохи. Мы спасли их от неминуемой гибели, и теперь они шустренькие, веселенькие. О, как раскрыли рты! Они хотят есть. А ну, марш-марш, все за дело! Ловите мушек, выкапывайте червей!» И она разогнала всех от палатки.